порядок. Данил! А кто будет кровать застилать? А? То-то же. Данил, ты застелил там постель? Ой, постель, Сеня. Так раньше рассказал, Даня, иди убирать вещи. Ой-ой-ой. А что стоять? Когда ты научишься складывать свои вещи аккуратно? Ты мне тут глазки не строй, давай иди порядок наводи в шкафу. Мама, Фатюся. Подрастет, научится убирать. И вообще, это не самое главное в жизни. Даня, ты одежду сложил? Да, постель, Туся. Хорошо, закончишь, иди ко мне в комнату. Дань, зачем ты это делаешь? А что ты музыку? Что, музыку мешаю? Я тебе мешаю музыку слушать? Да. А что это у меня песёс, маманя? Дань, вот опять ты за свое сломал пылесос. Вроде... О, вот. Нереально. 2% там. А как он сломался? Я тогда отойду, протру пыль. Ты не трогай пылесос, не разбирай. Ты меня понял? А здесь какая попка? Ты не нажимай никакие кнопки, а то взорвется еще что-нибудь. Да, зачем ты нажал на эту кнопку? Все, пойдем. А как мы здесь оказались? Не делай. Это что за пылесос перемещения? Он, наверное, в той комнате. Ого, а пылесоса-то нету.